Всем привет, дорогие друзья! Вы на канале Камин Дом, и с вами его ведущий Масис. Сегодня мы с вами поговорим о разновидностях футировки, о сходствах и различиях, преимуществах и недостатках. Вермикулит, шамот, керамика. Все эти перечисленные материалы используются для дополнительной защиты топочной камеры. Это специальные материалы, произведенные чаще всего на натуральной минеральной основе, сформированные и обработанные определенным образом. Разница между ними есть, но она несущественная. Все они служат одной задаче – защитить камеру сгорания и продлить срок ее службы. Иногда при футировке этими материалами есть и дополнительный эффект – создание более высокой температуры в топочной камере. Как следствие, это более чистое и полное сгорание, это меньше сажи как на стекле, так в топочной камере и в самом дымоходе. Какой материал применить для футировки топочной камеры, всегда решает производитель, исходя из доступности сырья, его стоимости и сложности обработки. Поэтому говорить о преимуществе одного материала над другим просто нельзя. Шамот. Общепринято, что шамот является более простым материалом, более дешевым и более грубым. Однако, когда речь идет о футировке больших топочных камер, используют именно его. Это позволяет существенно снизить стоимость отопительного устройства для потребителя. Помимо всего этого, шамот является очень прочным материалом. Вермикулит. Вермикулит более мягкий и хрупкий материал. Он обладает низкой теплопроводностью. Он гораздо хуже передает тепло, чем керамика и шамот. Именно поэтому его чаще всего используют как изолятор топочной камеры. Стоит отметить, что шамот, как правило, изготавливают в виде резных деталей, а футировка из вермикулита отливается одной деталью, которая имеет более сложную форму и выглядит более эстетично. Керамика. Керамика по твердости и прочности близка к шамоту, однако внешне он более гладкий, почти глянцевый. Сплавы футировок на керамической основе, как правило, используют в тех каминах, где очень важен внешний вид. Нередко производители премиальных и полупремиальных отопительных устройств используют в качестве футировки композитные материалы. Как пример, можем заглянуть в каминную топку от итальянского производителя MCZ. Они считаются премиальным сегментом. Они запатентовали свою технологию футировки, которая называется Alutec, материал, в основе которого есть сплав алюминия и титана. Отопительные устройства, у которых чугунная топочная камера, как правило, не используют футировку, поскольку даже без футировки у этих отопительных устройств большой ресурс для эксплуатации. В премиальных же моделях чугунных печей каминов и каминных топок могут использовать футировку с целью повысить характеристики самой печи и увеличить срок службы. Если вдаваться в эти детали, то в чем заключается улучшение характеристик? Изолятор, которым наполняют чугунную топочную камеру, как правило, это бывает вермикулит. Цель – служить изолятором и отразить тепло обратно в топочную камеру. В результате мы повысим температуру всех химических реакций, горение будет более чистым, то есть будет меньше выброс всех веществ, то есть недогоревших газов существенно снизится. Второе, за счет высокой температуры у нас не сможет никак покрыться сажей ни стекло, поскольку при высочайших температурах, которые устанавливаются в топке, разлагается любая возможная сажа, поэтому на абсолютно всех этапах горения стекло в таких премиальных чугунных отопительных устройствах всегда будет чистым. Но и также дымоход, он будет также подвержен меньшему покрыванию сажи. Если же сравнивать чугунную футированную топочную камеру и стальную, то можно сказать, что они близки друг к другу по своим выдаваемым и эксплуатационным характеристикам. Здесь уже стоит более точечно сравнивать конкретные модели. Единственное, наверное, удобство или отличие в том, что чугунные все-таки устройства, они, как правило, состоят из нескольких деталей, поэтому в случае выхода из строя какой-то там внутренней или боковой стенки мы с легкостью можем заменить. В случае с стальной каминной топкой или со стальной печкой такое не получится. То есть повреждение целостности корпуса приводит к тому, что нужно будет заменить все устройство. Как вывод, друзья, я бы хотел отметить, что футировка, точнее наличие определенной футировки или отсутствие определенных отопительных устройств футировки ключевой глобальной разницы не несет. Да? Мы разобрали небольшие особенности, небольшие отличия между ними, поэтому выбирать, что именно вам лучше подойдет или что именно вы хотите, ваше дело. Здесь уже нужно упираться вопрос финансов, на что вы готовы потратиться,
И б, что вам подходит с точки зрения дизайнерского решения для вашего дома. Если вы хотите красивую топочную камеру, в которой будут красиво гореть дрова, и вы не будете видеть заднего фона, то, конечно же, вам нужна какая-нибудь керамика, желательно в черном цвете, чтобы никакого отражения не было, вы красиво видели на контрасте пламя. Если же у вас задача стоит с высоким КПД, то понятное дело, что нам нужна топочная камера, у которого стоит вермикулит как изолятор, чтобы повысить КПД настолько, насколько это возможно, чтобы извлечь максимум эффективности от этого устройства. Иными словами, вам решать, что вам выбирать. А на этом наш обзор подошел к концу, друзья. Если у вас остались вопросы, пишите их в комментариях, мы постараемся на них ответить. А также не забывайте подписываться на наш канал, ставить лайки и нажимать на колокольчик. Ну а я с вами прощаюсь. С вами был Масис, канал Камин Дом. Камин Дом. Здесь говорят правду о каминах.